В общем, тут на 12, 10, 12. Вот, 10, 12, 10 и там также. Тут везде все понятно. Тут оранжевая хрень. Вот это вот. Раз. Два. Везде десятки. Куда можно. Тут вот 12 десятка. Чтобы снять вот эту вот штуку, сюда вот 2 десятки. Железный корпус. Тут не крепится, так отходит. Ну вот, вскрыл я крышку. Посветим. Охренеть. А вот вентилятор, кажется. А почему они смотрят в другую сторону? Шумка какая-то тут есть уже. Ну, собственно, вот так вот. You want to move